Всем привет, с вами снова я, Милана и Мирон. Сегодня папа нам принес вот такую игрушку. Мы с Мироном, Самолет. да, мы с Мироном уже, конечно, открыли, опробовали, 2 детальки потеряли, что-то там сломали, да? Да. Но все равно хотим сделать обзор. Да. Коробочка выполнена с 2 сторон, вот тут и тут одинаково. Тут изображен сам вертолетик, пультик, ну и всякое это прочее. Давайте откроем. Пульт, ну, давайте. Мы прилетаем. Если посмотреть, то изображение на коробке здесь отличается. Здесь нету вот таких А вот такой линий. пульт здесь. Мирон, закроешь дверь, пожалуйста? Ладно. Спасибо. Я пока сниму пленочку. Пленочка обычная, вот такая. Пульт. Вот он. Вот такой пульт. Дальше сама игрушка. Вот такая смело, да, Мирон? Да. Было 4 запасных этих вентиля, но теперь их 2. Зарядочное устройство шнур. И вот это кровоотвратитель. И само зарядочное устройство. Вот такое. Чтобы заряжать, надо иметь вот такой проводничок. Я взяла от лампы, чтобы вставлять сюда хоп и в розетку. Вставили сюда, потом мы берем этой, ищем вот такую штучку. Черненький. Да, вставляем. Потом здесь вот такая штучка, мы берем у этой. Вот так ставим заряжать. Сейчас мы с Мироном покажем, как надо сделать, чтобы эта штучка полетела. Во-первых, проверьте пропеллеры, чтобы в них не было волос. Стой. Затем тут 2 провода. И соедините их. И вот такие машинки есть. Все. А тут их вверх. У них у робота загорятся глаза. Да, Мирон? Угу. Берем пульт, включаем от off к on. Он пикает. И... Так, сзади есть специальные штучки. Это вот черненькие, оранжевые. На них он приземляется, и даже если вот так упадет, ему ничего не страшно. Бывают такие ситуации, как... А мне тоже не страшно. Сейчас. Например, вот так. Сделайте, нам нужно просто вытащить пропеллер. Ну, у нас села, да? Да. А теперь мы покажем, как он может летать. Правда, Мирон? Угу. Давай. Очень удобно делать это с рук. Так. Я вот сюда иду. Сейчас. Че, он сел, что ли? Он сел, Мирон. Он же нам обещал. Можно попробовать вытащить и снова вставить. Винк. Винк. Получается, вот, смотрите, сейчас. Тут надо управлять джойстиком вверх. Вправо-влево управляйте пультом. Вправо туда. Ну, то есть вправо туда, влево туда. Давай попробуем. Давай. Стой. Сзади кнопочка, чтобы делать сальто. Так, еще раз попробуем. Ой, я боюсь. Я боюсь. Готов? Ну, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и дизлайки. Всем пока!